Всем привет! С вами Ирина и канал My DIY Life. Говорят, можно вечно смотреть, как горит огонь и как течет вода. Но что делать, если в условиях городской квартиры устроить камин нет возможности? Выход – это небольшие настольные камины на биотопливе. Готовые стоят достаточно дорого, но сделать их самостоятельно совершенно несложно. И сегодня я покажу, как сделать своими руками небольшой настольный биокамин. Смотрим! Чашу камина я буду делать из бетона, и для опалубки я купила набор полукруглых мисок разного диаметра. Нам понадобится две миски с разницей радиусов около 4-5 см. Это будет толщина стенок нашей бетонной чаши. Чтобы бетон хорошо отставал от нашей опалубки, миски нужно смазать любым минеральным маслом, почти как форму для выпечки. Я использовала детское Johnson's Baby. Ребенка мазать я бы им ни за что не стала, а вот опалубку для бетона можно вполне. Большую чашу мы промазываем изнутри, а маленькую снаружи. Замешиваем бетон. Сначала наливаем воду и затем в нее высыпаем сухую смесь. Соотношение пескобетона и воды указано в инструкции к сухой смеси. У меня получилось на детское ведерко стакан воды. Хорошенько перемешиваем бетон. Небольшое количество можно вручную, а если делаете большой объем, лучше специальной насадкой на дрель. Готовая смесь должна быть густой, но еще текучей, тогда она хорошо ляжет в нашу форму. Даем смеси постоять несколько минут. Наполняем большую миску примерно на 2/3 и примеряем маленькую. Смесь должна подняться почти до краев обоих мисок. Нам немного не хватает, добавим еще. Теперь в самый раз. Прижимаем обе миски доской или чем-то еще подходящим и кладем сверху груз. Обстукиваем опалубку или проходимся виброшлейф-машинкой без шкурки, чтобы выгнать пузырьки воздуха. И забываем про нашу заготовку на пару недель. Постарайтесь умерить любопытство и не вынимайте слишком рано. Пока бетон не набрал окончательную прочность, а это происходит за 21 день, он еще сравнительно хрупкий, хотя и может выглядеть высохшим, и вы можете испортить всю работу. Итак, бетон набрал прочность, и его можно вынимать из формы. Благодаря тому, что мы смазывали миски маслом, бетон выходит очень легко. Осталось обработать верхнюю кромку нашей чаши, она не такая ровная, как стенки. Я прошлась по краю шлейф-машинкой, можно сделать это и вручную мелкой шкуркой. После шлифовки обязательно удаляем всю пыль влажной тряпочкой. Чтобы наша бетонная чаша была более стойкой к атмосферным воздействиям, если мы планируем пользоваться камином на улице, а также чтобы бетон не пылил, это актуально в помещении, заготовку необходимо пропитать специальной грунтовкой глубокого проникновения. Стоит она совсем недорого, но зато после обработки вашему творению не страшна атмосферная влага, а вы не будете переживать насчет пыли и грязи от бетона. Я использовала грунт на акриловой основе, он не пахнет и прозрачный, после высыхания бетон выглядит так же, как и до обработки. Пропитываем хорошенько со всех сторон в 2-3 слоя. После того, как чаша высохнет, можно продолжать работу. Чтобы бетон не царапал поверхность стола, я сделала на дно мягкую подложку. Обводим дно чаши на кусочки фетра или флиса. Вырезаем кружок. Намазываем дно чаши водостойким клеем ПВА и приклеиваем ткань. Следующий этап – маскировочная сетка. На нее мы уложим камушки, чтобы замаскировать, собственно, горелку. Проще всего купить кладочную сетку, она мелкоячеистая, легко режется и формуется. Я оставлю внизу под видео ссылку на нее, чтобы было понятно, о чем речь. Но у меня под рукой не было, зато был моток стальной проволоки, и я сплела сетку сама. Просто нарезаете десяток-другой отрезков проволоки и скручиваете попарно в шахматном порядке. Никакой особенной декоративности тут не нужно. Главное, старайтесь сделать ячейки небольшими, чтобы камушки не проваливались вниз. Кстати, вместо сетки можно взять плоский кружок металла с дырочкой в центре, если найдете что-то подобное.
Края сетки загибаем вниз, чтобы сетка точно закрыла всю нашу чашу. Для горелки нам потребуется банка шпрот, желательно с крышкой с ключом. Шпроты с удовольствием съедаем, а пустую банку хорошенько моем и будем использовать в качестве горелки камин. Внутрь банки можно положить стеклоткань. Она продается в отделе обоев, ей укрепляют стену. Это не обязательно, просто со стеклоткани изопропиловый спирт лучше испаряется, и пламя получается ярче. Нарезаем несколько кусочков. Кстати, лучше работать в резиновых перчатках. Стеклоткань – крайне неприятная на ощупь штука. Закрываем горелку сеткой и маскируем красивыми камушками. Наливаем в горелку топливо для биокаминов и поджигаем. Сначала пламени почти не видно, но по мере того, как спирт разогревается, оно становится желтым и более видимым. Тестовый поджиг показал, что камин довольно сильно нагревается в процессе, поэтому я решила добавить камушков между горелкой и стенками чаши. Насыпаем камушки на дно, устанавливаем горелку, она должна оказаться почти вровень с краями чаши. Устанавливаем сетку и засыпаем промежутки между горелкой и стенками чаши. Сетку также маскируем камушками. Готово! Итак, сегодня я показала вам, как сделать небольшой настольный биокамин. Надо сказать, что несмотря на его более чем скромные размеры, греет он совсем неплохо. Около него очень приятно посидеть вечером в саду в компании друзей или дома поставить его на стол. Это будет самый настоящий огонь, самый настоящий очаг, но при этом абсолютно безопасный в помещении, поскольку биотопливо не выделяет никаких вредных веществ, поэтому биокамины, собственно, и пользуются такой популярностью именно в квартирах. Если вам понравилось это видео, то, как обычно, не забывайте подписаться на мой канал, если вы еще не подписаны. Ну а на сегодня все. Всем пока! Надо сказать, что несмотря на его более чем скромные размеры, греет он очень даже неплохо. Сейчас осень, кто-то ходит и шуршит, и не дает мне снимать.